Далее на Минской волне еженедельная радиовикторина совместно с Минским областным управлением МЧС, где вы узнаете о простых действиях, как уберечь себя, окружающих или свое имущество от огня и других опасностей. Да, как всегда, это проходит у нас по пятницам в эфире Минской волны. В конце программы традиционную викторину проведу. Сегодня в качестве приза у нас выступает фирменный, стильный мешок-рюкзак, достанется победителю. Ну а пока погода на этой неделе порадовала нас, можно сказать, настоящим весенним солнцем. Жители городов все чаще выбираются за город, дачники и хозяева домов начинают наводить порядки на участках и придомовой территории. Это нормально. Спасатели, тем не менее, отмечают, что на территории Минской области уже зарегистрированы первые случаи возгорания сухой растительности. Вот чтобы предупредить несчастный случай, спасатели обращают ваше внимание на то, что самый безопасный способ расправиться с прошлогодней листвой и мусором – это утилизировать останки на полигон твердых бытовых отходов. Ну а в весенний период на телефон 112 поступают звонки от тех, кто рискнул наводить порядок на приусадебных участках, ну а порой уже от соседей, которые звонят при помощи огня. Отвлеклись, например, на 5 минут, и огонь уже побежал от костра по сухой траве к сараю, от сарая к жилому дому, и тут до беды уже рукой подать. Особенно опасно сжигать прошлогодний мусор, листву, если есть хотя бы малейший намек на ветер. Пытаясь справиться с разгорающимся буквально на глазах огнем, жители получают ожоги, а иногда становятся жертвами такого молниеносного пожара. Помните об элементарных правилах безопасности. Вот что нужно знать, разводя костер? Да ничего сверхъестественного, все элементарно, пацан, как говорится. Вот несколько позиций и правил. Первое. Можно развозить костер только в безветренную погоду. Второе. Должен быть не менее в 15 метрах костер от сгораемой конструкции, строений, деревьев, и так далее. Третья позиция. Под рукой всегда нужно иметь достаточный запас средств пожаротушения. Средствами тушения такого пожара может быть, например, ведро с водой или бочка, лопата и песок. И четвертое, наконец. Костер ни на минуту нельзя оставлять без присмотра. Но если вы решили приготовить шашлык, не забывайте, мангал устанавливается на расстоянии не менее 4 метров от деревянных строений. Но вот эти элементарные правила, законы нужно знать, мне кажется, каждому. Ждем СМС с ответами с ваших мобильных телефонов на короткий номер 9704. Услуга платная. Стоимость услуги и все подробности на официальном сайте радио mvradio.by. Ну а сейчас время нашей традиционной викторины от нашего партнера областного управления МЧС. И приз достойный, фирменный, стильный рюкзак-мешок достанется победителю. Как играем? Задаю вопрос. Элементарнейший. Предлагаю 3 варианта ответов, один из них правильный. Ну и на короткий номер 9704 вы отправляете свои версии. А вопрос сегодня звучит так. Как называется акция, которая проходит в эти дни, направленная на предупреждение гибели людей от внешних причин? Как она называется? Вот 3 варианта. Первый. Вместе беду предупредим. Второй вариант. Единый день безопасности. И третий вариант. Вместе мы непобедимы. Как называется акция, которая в эти дни проходит, направлена на предупреждение гибели людей от внешних причин? Вместе беду предупредим. Это первый вариант. Второй вариант. Единый день безопасности. Третий вариант. Вместе мы непобедимы. Ждем СМС с ответами с ваших мобильных телефонов на короткий номер 9704. Услуга платная. Стоимость услуги и все подробности на официальном сайте радио mvradio.by. Пока же берем музыкальную паузу для размышлений, но через 3 минуты подведу итоги нашей викторины. Вы на Минской волне, и это еженедельная радиовикторина совместно с Минским областным управлением МЧС о простых действиях, как уберечь себя, окружающих или свое имущество от огня и других опасностей.